На этом объекте мы облицевали нижнюю часть камина. Этот камин двухсторонний, у него топка Double Face. Травертин выполнен по радиусу, под него сделано кирпичное основание. Внизу у камина есть специальное отверстие для забора воздуха, поскольку воздух в камин забирается внизу, а выпускается сверху. Горизонтальная столешница выполнена из 3 деталей в стыке с 2 сторон топки. Также этот радиус повторяет вертикальная часть. Она собрана из сегментов. На ней нанесен радиус как с внешней, так и с внутренней стороны. Прожилки переходят из одной детали в другой. Этот травертин с открытыми порами. Турецкий травертин Айвори. Айвори — это сорт травертина. Он смотрится более белый, чем обычный травертин. Такой интересный камин.